На сегодняшней сессии 21-го областного совета объявлено о создании депутатской группы. Называется она «Аграрии и предприниматели». В группу вошло на сегодняшний день 16 человек. Есть еще желающие. Группа создана по профессиональному принципу. И группа создана для того, чтобы эффективно работать с с формированием законодательства в области предпринимательства и аграрного сектора. Идея возникла как у самих депутатов, так и вообще это были пожелания и всех представителей аграрного бизнеса. Потому что такой группы вообще-то не было в области. И, соответственно, эффективно аграриев никто не представлял. И, этот. и такой группы нету и прецедента, ну, ну, по моей информации, по Украине. Перед группой стоят следующие задачи. Первое – это Нет. всячески помогать друг другу, депутатам, которые входят в группу. И оказывать полнейшее содействие депутатам на их территориях, потому что руководители аграрных предприятий это являются авторитеты в районах, и это люди, которые находятся на передовой общения с сельским населением и которые решают за свой личный счет многие вопросы для того, чтобы им эффективно помогать людям и заниматься социальными вопросами, районных, надо на мой взгляд два правила. Это законы на уровне государства и это не мешать на уровне области. Я думаю, что такая сильная группа, она не даст в обиду ни одного представителя не только среди депутатов, но и среди в целом э, э, среди предприятий. По задачам, которые касаются законодательного забеспечения по Украине, то мы будем сотрудничать и нарабатывать предложения по всем законам, которые связаны с налогообложением сельхозпредприятий. Первое, мы будем отстаивать сохранение фиксованного податка. Потому что уже некоторые умники в Верховной Раде решили лотать дыры за счет сельского хозяйства. То есть мы хотим сельское хозяйство, которое сейчас является достаточно динамичным и эффективным, мы хотим его вообще поставить на колени и этот. Второй момент ⁇ это общее мнение депутатов, и мы будем с ним выступать через обращение областного совета и также работать с будущими депутатами Верховной Рады. Это то, что рынок земли рынок земли, он должен оставаться в том состоянии, в котором есть. То есть арендные отношения. Не должно быть купли-продажи земли. Уже если будет купли-продажа земли, на территории Украины сформируется там 5-10 крупных компаний, и ни фермеров, ни средних предприятий уже не будет. Третье – это формирование дотаций. Если мы переходим на... и движемся в Европу, то мы должны и по-европейски поддерживать наших аграриев. Например, польский фермер, он же получает дотацию за гектар обработанной земли где-то порядка 1000 евро. Если украинскому фермеру с учетом возможностей нашей дадут хотя бы 400 или 500 евро, он будет конкурентен, то для того, чтобы менять что-то в законодательстве, вначале дайте поддержку, а потом делайте предложение по изменению ну, налогообложения предприятий. Ну и последнее, то есть в политическом аспекте мы будем сотрудничать со всеми политическими силами, кто будет э, идти по пути децентрализации и возврата местного самоуправления. Потому что э, руководители, депутаты и не депутаты, которые представляют аграрный и предпринимательский сектор, это... Люди, которые хотят, как никто, местного самоуправления, потому что они наполняют местные бюджеты и хотят им распоряжаться. То есть, поэтому я тот, кто будет вести свою линию в области децентрализации и возвращения местного самоуправления, мы его будем всячески поддерживать. И в этом вопросе у нас будет очень активная позиция.